أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الذي بعث في الأميين رسول منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين वही है जिसने उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक अजीम रसूल मबूस किया। वो उन पर उसकी आयात की तिलावत करता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब की और हिकमत की तालीम देता है, जबकि इससे पहले वो यकीनन खुली खुली गुमराही में थे। وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Он тот, кто воздвиг среди невежественного посланника из них самих. Он читает им аяты его и очищает их, и учит их книге и мудрости, хотя были они прежде, несомненно, в заблуждении явном. И воздвигнет он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним, и он всемогущий, мудрый. Уже прошел день 23 марта. Ахмадийская мусульманская община отмечает этот день, поскольку 23 марта считается днем ее основания. В этот день Хазрат обетованный Мессия мир ему стал принимать баят, обет верности у своих последователей. Этот день должен всегда напоминать нам о цели пришествия Хазрата обетованного Мессии мир ему. Его целью было обновление религии в соответствии с пророчествами Священного Корана и посланника Аллаха Мухаммада, избранника, мир ему и благословения Аллаха, а также возрождение истинного учения ислама. Мы являемся теми, кто принес ему свой баят, обет верности, и мы должны стать участниками достижения его цели в соответствии со своими возможностями. Мы должны воссоздать связь заблудших людей с Богом. Мы должны обратить внимание людей к взаимному соблюдению прав друг друга,
но прежде всего мы должны исправить самих себя. Одним словом, в этой связи сегодня я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из Писания Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в которых он рассказал о необходимости и целях его пришествия. Он также рассказал об исполнении тех пророчеств, которые содержатся в Священном Коране и в пророчествах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эти пророчества продолжают исполняться и в настоящее время, и они доказывают истинность Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Кроме этого, я расскажу о тех истинных преобразованиях, которые произошли в его общине. Эти преобразования были подобны преобразованиям сподвижников. Я также расскажу о тех трудностях, которые претерпели сподвижники и члены нашей общины. Мы все должны помнить об этом, чтобы наша община получила дальнейшее развитие, а не упадок. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, взяв в свидетели Всевышнего Аллаха, объявил о своем пришествии и своей истинности. Это воистину укрепляет нашу веру. Если мы будем постоянно проявлять интерес к этому и всегда держать это в поле зрения, то это поистине увеличит нашу веру. Это обратит наше внимание к нашим целям. Как я уже сказал, сейчас я представлю вашему вниманию эти цитаты из Писания Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Эти слова обращены и к нам, и к другим людям. И они раскрывают истинность Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, подобно ясному дню. Разъясняя аяты, которые я прочитал в начале, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте написал: «Суть этих аятов заключается в том, что этот Бог является тем Богом, который ниспослал своего посланника в то время, когда люди уже были лишены знаний и мудрости. Люди пребывали в заблуждении, исчезло знание религиозной мудрости, которая совершенствует душу человека посредством знаний и практических действий. То есть в это время люди отдалились и от Бога, и от прямого пути. И именно в это время Всевышний Аллах ниспослал своего неграмотного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который очистил их душу, научил их книги и мудрости и посредством своих знамений довел их до степени совершенной убежденности. Он осветил их сердца посредством Божьего света. Затем Всевышний Аллах изрек, что в последнюю эпоху придет еще одна группа людей. Сначала они тоже будут пребывать во мраке и заблуждении, и они также будут отдалены от знаний, мудрости и убежденности, и тогда Всевышний Аллах также сделает их подобными сподвижникам. Они тоже увидят то, что увидели сподвижники. Их правдивость и убежденность также станут подобными правдивости и убежденности сподвижников. Одним словом, после принесения обета верности мы тоже должны обрести точно такую же веру и убежденность в Его истинности. Наша вера в Бога, в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в истинность Ислама должны стать подобными вере и убежденности сподвижников. В своих предыдущих проповедях я рассказывал о событиях из жизни сподвижников, и теперь их пример стоит перед нами.
Хазрат обетованный Мессия, мир ему, далее написал: в достоверных хадисах повествуется о том, что, давая толкование этого аята, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, положив свою благословенную руку на плечо Хазрата Салмана Фарси, сказал: если даже вера уйдет к плеядам, человек персидского происхождения вернет ее обратно. Это указывает на то, что в последние времена родится человек персидского происхождения, о котором написано, что в его время священный Коран будет поднят на небеса. И это же самое время будет являться временем обетованного Мессии, мир ему. Это означает, что учение ислама будет полностью забыто. Этот человек персидского происхождения и будет называться обетованным Мессией. Он будет ниспослан для отражения нападок христиан, направленных против ислама. Все эти признаки будут отнесены к эпохе христианских нападок. Было написано, что их нападки окажут сильное влияние на веру людей. Во времена Хазрата обетованного Мессии, мир ему, эти нападки были очень сильными и продолжались в течение длительного времени. Об этом свидетельствует история. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, продолжил: эти атаки, другими словами, называются атаками Даджаля. В повествованиях написано, что из-за нападений Даджаля многие глупцы откажутся от единства Всевышнего Аллаха, и любовь людей к вере охладеет. Самым великим делом обетованного Мессии будет обновление веры, поскольку нападение было совершено на веру. Хадис: если даже вера уйдет к плеядам, человек персидского происхождения вернет ее обратно, указывает на то, что этот человек персидского происхождения снова восстановит веру. Одним словом, время обетованного Мессии и этого человека персидского происхождения совпадают. Их дела, связанные с обновлением веры, также совпадают. Поистине, это доказывает то, что обетованный Мессия, мир ему, и является тем самым человеком персидского происхождения. Таким образом, аят «И воздвигнет он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним», относится к его общине. Этот аят означает, что те, кто обрел наставление и мудрость после полного заблуждения, и те, кто увидели чудеса и благословения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относятся к двум группам людей. Первая группа – это сподвижники, которые до пришествия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пребывали в глубоком мраке, и затем, по милости Всевышнего Аллаха, они своими глазами увидели эпоху пророчества, его чудеса и исполнение пророчеств. Их убежденность произвела в них такие изменения, что в них поистине остался только дух. Вторая группа, согласно вышеупомянутому аяту, является подобной этим сподвижникам, и это группа последователей обетованного Мессии, мир ему, поскольку эта группа, подобно сподвижникам, своими глазами увидит чудеса и после пребывания во мраке и заблуждении обретет наставление. Местоимение «минхум» из них в этом аяте указывает на то, что им будет дарована милость стать подобными сподвижникам. Одним словом, все это произошло именно так. Спустя 13 веков снова открылась дверь чудес, и люди своими собственными глазами увидели затмение Луны и Солнца в месяц Рамадан, которые произошли согласно хадисам Даруль-Кутни и Фатава ибн Хаджар. Согласно этим хадисам, затмение Луны произошло в первую из отведенных для него ночей. Затмение Солнца произошло во второй день из отведенных для него дней. Согласно хадисам, это должно было произойти после объявления притязания, притязающего на сан Махди. Такого знамения не было со дня сотворения земли и небес, и никто не в силах привести примеры этого из страниц истории. Это было чудом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, которое люди увидели своими собственными глазами. Также было написано, что во времена обетованного Мессии и имама Махди, мир ему, появится комета, и 1000 людей увидели ее.
Сотни тысяч людей также увидели огонь в Джаве. Все также уже увидели распространение эпидемии чумы и запрет на совершение хаджа. Поезда и отсутствие потребности в верблюдах, как в транспортном средстве, тоже относятся к чудесам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Все эти чудеса были увидены в эту эпоху, подобно тому, как чудеса в свое время увидели сподвижники. По этой причине Всевышний Аллах назвал группу последних людей последнего времени местоимением «минхум» из них. Это указывает на то, что и они, подобно сподвижникам, увидят чудеса своими собственными глазами. Подумайте о том, кто застиг время пути пророчества. Они обретают свет и убежденность посредством все новых и новых знамений Всевышнего Аллаха, подобно тому, как их обрели сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в то же время они терпят издевательства, насмешки, порицания, разного рода мучения, злословия, разрыв родственных связей, и они выносят все это, подобно тому, как выносили это сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они обретают чистую жизнь посредством ясных знамений Бога, небесной помощи и мудрого учения. Это очень важно, мы должны всегда помнить о том, что нам необходимо обретать чистую жизнь посредством этого мудрого учения. Размышление над священным Кораном очень важно. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Среди них есть много тех, кто, молясь, плачут, и места их земного поклона становятся мокрыми от их слез. Среди них есть много тех, кто видит вещи и сны, и некоторые из них получают откровения. Среди них встречаются много тех, кто постоянно помнит о смерти, они обладают мягкими сердцами, и их жизнь наполнена истинной богобоязненностью. Они являются группой людей, принадлежащих Богу, и Он сам оберегает и заботится о них. Всевышний Аллах день за днем очищает их сердца и наполняет их мудростью веры. Всевышний Аллах привлекает их к себе посредством небесных знамений, подобно тому, как Он притянул к себе сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Коротко говоря, в этой общине есть все признаки, которые содержат в себе слова Священного Корана в других из них. И исполнение этих слов Всевышнего Аллаха было обязательным. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, написал: «Таким образом, это время, когда Всемогущий Аллах решил положить конец всем религиозным различиям и объединить все религии. Именно в отношении этого времени и века, когда волна будет падать на волну, Священный Коран изрекает: «И протрубится в трубу, и соберем мы их всех вместе». Контекст этого аята следующий. Когда мир наполнится религиозными спорами, и одна религия будет нападать на другую религию, когда волна на волну, желая уничтожить друг друга, тогда Господь неба и земли своей собственной дланью, не прибегая к мирским средствам, создаст новую общину и привлечет в нее все достойные и способные души, которые поймут тогда истинную цель религии, и в них вдохнут новую жизнь и дух истинной праведности, и они будут напоены из источника истинного марифата, глубокого познания Аллаха. Этот мир не придет к концу, пока не исполнится это пророчество, провозглашенное Священным Кораном 13 столетий назад. И это не единственный признак этой эпохи, когда все люди будут объединены в одной религии,
ибо в Священном Коране упоминается много других признаков, таких как строительство многочисленных каналов, вытекающих из рек, открытие полезных ископаемых в земле, изобилие мирских знаний, наличие средств для массового издания книг, имеется в виду печатный станок, изобретение новых средств транспорта, которые сделают верблюдов бесполезными. Это облегчит для людей возможность встречаться и общаться и облегчит распространение новостей и информации. В нашу эпоху эти средства получили еще большее развитие, и этот процесс продолжается. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «И затмение солнца и луны в один и тот же месяц Рамадан. Чума также будет знамением того времени, и она будет настолько сильной, что ни один город или деревня не будут избавлены от ее губительного действия, и смерть будет распространяться по земле, проникать в землю, делая ее практически пустынной. Некоторые поселения будут полностью уничтожены, в то время как другие будут в некоторой степени спасены от страданий до некоторой степени. Эти дни будут отмечены проявлением Божьего гнева, потому что люди не приняли знамений, явленных в качестве подтверждения истинности Его посланника в Его эпоху, и они отвергли Его посланника, который пришел для их исправления. В этом веке мы увидели исполнение всех этих знамений. Каждый здравомыслящий человек поймет, что Бог послал меня в то время, когда исполнились все знамения, описанные в Священном Коране. История засвидетельствовала, что все эти пророчества исполнились в его эпоху, и некоторые из них до сих пор исполняются. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Когда Всевышний Аллах увидел нынешнее состояние этого мира и нашел землю, наполненной порчей, ослушанием и заблуждением, то ради проповедования истины и исправления людей Он воздвиг меня». Это было такое время, когда люди этого мира, завершая свою жизнь в 13 веке, входили в 14 век по хиджре. Тогда я, следуя повелению Бога, посредством своих выступлений и письменных объявлений, начал провозглашать, что именно я являюсь тем, кто должен был прийти от Бога в начале этого столетия для обновления религии. Я пришел для того, чтобы та вера, которая покинула землю, была снова восстановлена. Для того, чтобы, получив силу от Бога, посредством Божьей десницы, я притянул их к истине, богобоязненности, исправлению, и для того, чтобы я исправил их ошибки в вере и делах религии. Затем, через несколько лет, посредством Божьего откровения, мне было открыто, что именно я являюсь тем обетованным Мессией, который был обещан умме в начале ислама, и тем последним Махди, который во время упадка ислама и распространения заблуждения в мире будет назначен Божьим предопределением. Получив наставление непосредственно от Бога, чтобы снова предоставить людям небесную трапезу, о которой благородный посланник, мир ему и благословение Аллаха, пророчествовал 1300 лет назад. Откровения Всевышнего Аллаха были такими ясными и многочисленными, что все сомнения относительно этого были удалены. Каждое откровение было вбито в мое сердце, подобно гвоздю. Все эти откровения, содержащие в себе пророчества, исполнились и стали ясными, как день. Они были так обильны и постоянны, и содержали в себе такие чудесные силы, что я был вынужден признать, что эта речь была речью того Бога, который ниспослал священный Коран. В связи с этим я не упоминаю здесь Тору и Евангелие, поскольку они настолько ужасно пострадали от рук интерпретаторов, что теперь их едва ли можно назвать Словом Божьим.
Откровение, которое пришло ко мне, настолько убедительно и ясно, что посредством него я смог достичь приближения к Богу. Это откровение было явно истинным не только благодаря подкреплению небесными знамениями, но и потому, что при сравнении его со священным Кораном было обнаружено, что оно полностью соответствует ему. После этого, в поддержку этих откровений, небесные знамения полились подобно дождю. Именно в эти дни, в течение месяца Рамадан, произошли затмения Солнца и Луны, как заранее было предсказано в более ранних писаниях, в качестве признака появления Махди. В те самые дни в Пенджабе распространилась чума. Позже она распространилась по всей стране вдоль и поперек, как было предсказано в Священном Коране. Прежние пророки также предупреждали, что количество смертей в те дни возрастет до такой степени, что ни один город или деревня не избежит этого бедствия. Именно так и произошло, и эпидемия пока продолжает бушевать. Почти 22 года назад Бог предсказал мне об этом бедствии, когда не было никаких признаков или вероятности его наступления. Относительно своих притязаний Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «Я тот, кто пришел в назначенное время и для кого в качестве знамения произошли затмения Солнца и Луны в месяц Рамадан, согласно предсказанию Священного Корана, хадисов, Евангелия и пророков. Я тот, в чье время распространилась чума, как было предсказано пророком, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и Священным Кораном, и я тот, в чье время, как было предсказано в повествованиях, паломничество в Мекку будет запрещено. И я тот, в чье время появилась та же звезда, которая появилась во времена Иисуса, сына Марии. И я тот, в чье время железнодорожные поезда начали курсировать в этой стране, и верблюды стали ненужными. И приближается время, нет, оно уже близко, когда железнодорожные поезда начнут курсировать между Меккой и Мединой, и верблюды станут ненужными и будут считаться пережитком прошлого, хотя они непрерывно использовались для этих благословенных путешествий в течение последних 13 столетий. Теперь там уже курируют поезда». Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «И сбудется предсказание, содержащееся в хадисе Муслима, которое гласит: в эту эпоху обетованного Мессии верблюды станут ненужными, и никто не будет использовать их для верховой езды. Я также являюсь тем, посредством кого были явлены сотни знамений. Есть ли сегодня на земле человек, который мог бы затмить меня в этом? Я призываю его, как свидетеля, в руках которого находится моя жизнь, что до сих пор более 200 тысяч знамений были явлены посредством меня, и более или менее 10 тысяч душ видели посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во сне и засвидетельствовали мою истинность. Более того, истинные святые и высокодуховные личности этой страны, имеющие большое количество последователей, насчитывающих до 300-400 тысяч человек, в своих видениях увидели, что я действительно пришел от Бога. Некоторые из них умерли за 30 лет до моего появления. Одного из них звали Гулаб-Шах, который жил в Лудхияне, и он сказал Мия Кариму Бахшу из Джамалпура, что Иисус родился в Кадьяне и что он посетит Лудхияну. Мия Карим Бахш был праведным человеком преклонного возраста, твердо верившим в единого Бога. Он пришел ко мне в Лудхияну и рассказал мне об этом пророчестве, из-за которого муллы сильно донимали его, но он не обращал на них внимания. Он рассказал мне, что Гулаб-Шах часто говорил в его присутствии, что Иисус, сын Марии, не жив, а мертв, и он никогда не вернется в этот мир. Мирза Гулям Ахмад – это Иисус для этого народа, который благодаря Божьей силе и мудрости был создан подобным Иисусу, и на небесах он был назван Иисусом. Он повторил: «О Карим Бахш! Когда этот Иисус явится, ты увидишь, как жестоко богословы будут противиться Ему, но они не преуспеют. Они терпят поражение до сих пор. Он будет ниспослан в этот мир для того, чтобы очистить и украсить искаженные толкования Священного Корана, которые он снова представит миру в их первоначальном виде.
В этом предсказании этот святой ясно указал на то, что Мия Карим Бахш достигнет преклонного возраста и лично увидит Мессию. То есть здесь также говорится о пророчестве относительно Мия Бахша, что он проживет долго и увидит Хазрата обетованного Мессию, мир ему. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «Помните имя Всевышнего Аллаха, Всепрощающий, и почему бы Ему не простить тех, кто обращается к Нему?» В народе распространились ошибочные представления, одним из которых является ошибочное представление о джихаде. Я удивляюсь тому, что когда я говорю о том, что джихад запрещен, они выпучивают налитые злостью глаза, признавая при этом, что хадисы о кровавом Махди являются сомнительными. Маульви Мухаммад Хусейн из Баталы писал брошюры на эту тему. Этого же мнения Масхаба придерживался и Мия Назир Хусейн Дехлеви. Почему же тогда меня называют лжецом? Истина заключается в том, что делом обетованного Мессии и Махди является прекращение тенденции войн и возвышение ислама посредством пира, молитвы и полной сосредоточенности. Одним словом, делом последователей Хазрата обетованного Мессии, мир ему, является возвышение ислама посредством пира, молитвы и полной сосредоточенности. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «Очень жаль, что люди не понимают этого, поскольку сейчас к этому миру приковано куда больше внимания, чем к религии. Как они, погрязшие в мирской грязи и скверне, надеются на то, что им откроются мудрости священного Корана, в котором ясно изрекается: не прикоснется к нему, мудрости Корана, никто, кроме очищенных». Прислушайтесь сердцем также и к тому, каковы же истинные причины моего пришествия. Цель и предназначение моего пришествия состоит лишь в обновлении и поддержке ислама. Под этим не следует понимать это так, что я пришел для того, чтобы научить новому закону, либо дать новые повеления, или будет ниспослана новая книга. Нет, никогда. Если какой-то человек находится под воздействием такого рода мыслей, то он, согласно моему мнению, является заблудшим и отошедшим от веры. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, явил собой завершение пророческой миссии и ниспослание Божьего закона. И теперь уже никакой другой закон не может иметь места. Священный Коран – последняя из книг. Ничто не может изменить в нем ни единой буквы, либо черточки. Да, верно и то, что благая и щедроты посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, учение и наставления священного Корана и плоды всего этого не прекратили своего существования. Они всегда присутствуют в новом свежем цвете, и Всевышний Аллах воздвиг меня в качестве подтверждения этих щедрот и благ. Состояние, в котором находится сейчас ислам, ни для кого не является тайной. Единогласно признано, что мусульмане предстают в виде мишени для любого рода слабости и деградации. Они деградируют в каждом аспекте. Сегодня мы видим, что состояние мусульман ухудшилось еще больше. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «С ними только язык, но нет сердца, и ислам осиротел». В такой ситуации Всевышний Аллах отправил меня для того, чтобы я поддержал ислам и взял на себя заботу о нем. Он отправил меня в соответствии со своим обещанием. Воистину, мы ниспослали напоминания, и воистину, мы оберегаем его. Если именно сейчас не поддержать, не помочь и не защитить ислам, то когда? Сейчас, в 14 столетии, ислам находится в том же состоянии, что и во времена битвы при Бадре. Всевышний Аллах изрекает: «И воистину,
Аллах уже помог вам при Бадре, когда вы были слабы. В этом аяте на самом деле сконцентрировано предсказание о том, что в 14 столетии по хиджре ислам будет слабым и немощным, и в это время Всевышний Аллах в качестве исполнения своего обещания защитит ислам и протянет ему руку помощи. Почему же вы тогда удивляетесь тому, что Он уже оказал ему свою помощь? Вспоминая злословие противников, Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном месте написал: «Я не сожалею о том, что меня называют даджалем и лжецом, и что против меня выдвигают ложные обвинения безо всякой меры, потому что со мной все так и должно было произойти, как это происходило с посланниками, бывшими до меня, чтобы я также удостоился части древней сунны. Мне не пришлось испытывать на себе те беды и жестокие страдания, однако трудности и лишения, выпавшие на долю нашего посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не довелось испытать ни одному из пророков. Ради ислама ему пришлось испытать такие страдания, которые невозможно ни описать пером, ни выразить словами. Уже это свидетельствует о том, каким великим и самоотверженным пророком, мир ему и благословение Аллаха, он являлся. Если бы посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не сопутствовала помощь и поддержка Всевышнего Аллаха, для него было бы невозможно нести на себе такую гору страданий, и никакой другой пророк не смог бы с этим справиться. Стоит ли мне сейчас описывать сегодняшнее состояние ислама, который был распространен им посредством стольких мук и стольких страданий? До какого же низкого состояния довели в настоящее время ислам мусульмане? Они все еще не готовы принять того, кто пришел ради возрождения религии. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «В написанном мной я полностью раскрыл способ того, как привести ислам к успеху и триумфу в отношении других религий. Мои брошюры читают в Америке и Европе, и богоданная проницательность этих народов сыграла свою роль в понимании ими указанных факторов. Однако, когда я говорю то же самое мусульманину, из его рта начинает выходить пена, и он становится похожим на безумца, либо на человека, намеревающегося совершить убийство. Сегодня они на практике делают это и убивают мусульман Ахмади. И это при том, что священный Коран содержит учение: «Отражай зло тем, что наилучшее». И оно дано было для того, чтобы путем мягкого и доброго отношения сделать другом даже врага, дабы тот выслушал все спокойно и терпеливо. Я клянусь величественным Аллахом в том, что я послан им. Он лучше знает, что я не измышляю против него ложь и не клевещу. Если вы, несмотря на мою клятву именем Аллаха и знамениями, явленными в мою поддержку, все равно называете меня лжецом и клеветником, то тогда я прошу вас поклясться Аллахом и привести пример такого рода клеветника, которому, несмотря на его каждодневную ложь и измышления, Всевышний Аллах продолжал оказывать всяческую помощь и поддержку. В настоящее время Всемирная Ахмадийская мусульманская община распространилась по всему миру. Разве это не является ясным доказательством поддержки Хазрата Обетованного Мессии мир ему Всевышним Аллахом? Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: «По сути его, такого лжеца, надо было бы уничтожить. Однако здесь дело обстоит как раз наоборот. Я клянусь Всевышним Аллахом, что я правдив и послан им, когда как меня называют лжецом и клеветником. Между тем, Всевышний Аллах помогает мне во всех судебных процессах и испытаниях, которые устраивает для меня этот народ, причем помогает так, что Он вложил любовь ко мне в сердца сотен тысяч людей. В то время это происходило в пределах Индии, а теперь Всевышний Аллах вложил эту любовь в сердца тех, кто живет в Европе, Америке,
Африке, Южной Америке, Алжире, Австралии, арабских странах и так далее. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «Очень удивительно, что Всевышний Аллах относится так к лжецу. Это является основанием для моей истинности. На этом я основываю свою истинность. Если вы укажете на какого-либо лжеца, измыслившего большое количество лжи против Всевышнего Аллаха и получившего от него столь значительную помощь и поддержку, пребывание достаточно длительное время в лоне живых и исполнение всех его желаний, то, пожалуйста, предъявите его». Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «Мусульманам необходимо ценить ниспосланные им в настоящее время с небес благословение и свет и благодарить Всевышнего Аллаха за своевременно оказанную поддержку и за то, что Он помог им во время бедствия так, как Он обещал. Однако, если они не будут ценить эту Божью милость, то Всевышний Аллах преисполнится к ним полным безразличием и выполнит все, что должен был сделать, а по поводу них останется только сожалеть. Я с твердой уверенностью и проницательностью заявляю, что Всевышний Аллах изъявил желание покончить с другими религиями, укрепить ислам и обеспечить его триумф. И теперь нет никакой руки и силы, способной сопротивляться Божьей воле. Он, делающий то, что пожелает. Мусульмане, помните, что Всевышний Аллах сообщил вам об этом посредством меня, и я доставил свое послание. Слушать его целиком или не слушать – это в вашей власти. Истина состоит в том, что Хазрат Иисус умер, и я клянусь именем Всевышнего Аллаха, что именно я являюсь тем обетованным Мессией, кому надлежало прийти. Абсолютно точно и то, что жизнь ислама сосредоточена в смерти Иисуса». Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «Всевышний Аллах ежедневно позорит моих неумных, глупых противников посредством различных своих знамений. И клянусь Богом, подобно тому, как Он говорил с Авраамом, затем с Исааком, Измаилом, Иаковом, Иосифом, Моисеем и Иисусом, сыном Марии, мир им, и после всех говорил с нашим посланником Аллаха Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, ниспослав ему самое светлое и пречистое откровение. Он наделил и меня честью общения с ним, однако эта честь была оказана мне по причине моего следования во всем за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Если бы я не был полностью подчиняющимся посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не следовал бы за ним во всем, то даже если бы мои деяния были равными по высоте всем существующим в мире горным вершинам, все равно я не получил бы чести общения со Всевышним Аллахом. Потому что теперь, помимо пророческой миссии Мухаммада, все другие пророческие миссии прекращены. Ни один законодательный пророк уже не может прийти, но может появиться пророк без своего шариата, закона Бога. Но он может быть только из умы посланника Аллаха Мухаммада, избранника, мир ему и благословение Аллаха. По этой причине я являюсь его последователем и исполнительным пророком. Мое пророчество, то есть обильное общение с Богом, является лишь тенью пророчества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Кроме этого, мое пророчество ничего не значит. Это тоже пророчество Мухаммада, которое явилось мне. Я являюсь лишь его последователем и отражением, и в этом нет никакого унижения чести его величия. Мое общение с Богом является истиной. Я стану неверным, если даже на миг стану сомневаться в этом, и мое будущее будет погублено. Откровения, которые ниспосылаются мне, являются истинными и правдивыми. Как некто не может быть в сомнении, увидев солнце и его свет, так же и я не могу быть в сомнении относительно тех откровений, которые ниспосылаются мне Всевышним Аллахом. Я верю в это, как в книгу Бога. Еще в одном месте Хазрат обетованный Мессия, мир ему, написал: «То главное дело, для совершения которого я послан, заключается в том, чтобы я удалил ту неискренность, которая появилась в отношениях между Богом и Его творениями, и восстановил между ними любовь и искренность. Чтобы благодаря проявлению учения истинности я закончил религиозные войны и заложил основы примирения.
и чтобы я явил те религиозные истины, которые скрыты от глаз мира, и чтобы я явил те образцы духовности, которые подавлены темнотой мирских страстей, и чтобы я разъяснил о той мощи Бога, которая проявляет себя посредством мольбы человека, который не только ограничивается словами, но и совершает действия. И самое большое мое дело состоит в том, что я должен посадить саженец вечного дерева, сияющего и искреннего единобожия, которое свободно от всякого ширка, предания Аллаху сотоварищей. И это все происходит не благодаря моей силе, а посредством силы Бога, который является Богом земли и небес. Я вижу, что с одной стороны меня воспитал сам Всевышний Аллах. Он внушил страсть моему сердцу для такого рода исправления посредством ниспослания мне откровения. С другой стороны, Он одарил меня таким сердцем, которое всегда готово слушать мои слова. Я вижу, что Всевышний Аллах ниспослал меня, и теперь в мире совершаются великие преобразования. Теперь, несмотря на то, что люди Европы и Америки горячо верят в божество Христа, их собственные ученые теперь начинают отказываться от этой доктрины. Люди, которые в течение многих поколений были увлечены идолами и другими божествами, теперь начинают осознавать бесполезность своих богов, и хотя пока они остаются в неведении об истинной духовности и все еще придерживаются своих ритуалов, они сумели освободиться от многих абсурдных обрядов, суеверий и идолопоклоннических практик и фактически стоят на пороге принятия Божьего единства. Я искренне надеюсь, что вскоре Божья благодать приведет их в обитель мира Его истинного и совершенного единобожия, таухида. Вместе с этим каждому даруется совершенная любовь, совершенная богобоязненность и совершенное познание Бога. Это не пустые слова моей души, ибо сам Бог сообщил мне об этом посредством своего святого слова. Бог своей мудростью произвел эту перемену, чтобы все разные люди этой страны смогли стать единым целым, и утро мира и гармонии смогло расцветать на этой земле. Все уже ощущают запах того, что наступит день, когда представители всех религий станут единым целым. Да будет так, чтобы все люди в мире, и особенно мусульмане, поняли эту истину и притязания Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Пусть они как можно скорее принесут баят, обет верности Хазрату обетованному Мессии и имаму Махди, мир ему, тому, кого ниспослал Всевышний Аллах для возрождения ислама. Пусть Всевышний Аллах сделает их теми, кто выполняет обязанности своего баята, обета верности. Я снова хочу обратить ваше внимание на мольбы мусульман Ахмади Пакистана и Алжира. Положение в Алжире снова ухудшается. Иногда оно там ухудшается, иногда улучшается, и поэтому мы не можем сказать, что там полный мир и покой. Также и в Пакистане почти ежедневно происходят случаи противодействия мусульманам Ахмади. В Алжире намерения некоторых государственных служащих очень нехорошие. Они снова хотят возбудить судебные дела против мусульман Ахмади. Пусть Всевышний Аллах защитит каждого мусульманина Ахмади и в Пакистане, и в Алжире, и в других странах мира, всех, кто испытывает трудности на своем пути. Вместе с этим я хочу обратиться к мусульманам Ахмади, чтобы они еще больше, чем раньше, поклонялись Богу и выполняли свои обязанности богослужения, чтобы они выполняли свои обязанности по отношению к людям, улучшали свое духовное состояние и укрепляли свою связь с Богом. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать это. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.